Волков. Западня. Все лица и организации, о которых мы вам рассказываем, являются вымышленными. Алло. Интересно, как он вышел. Прикажете развернуться, господин? Придет и его очередь. Алло! Алло! Джан Полат. Держись, Хало, держись. Моя жизнь в твоих руках, Джан Полат. Да, Джан Полат. Ну же, Тунджай, возьми трубку. Алло. Алло. Я сейчас же приму меры. Мне тоже прилететь? Хорошо, господин. Как только вылетит вертолет, я дам вам знать. Да, конечно, мы отправим доктора. Несомненно, на этом вертолете. Извините, а Суханым возникла экстренная ситуация. Чем я могу вам помочь? Нам нужен вертолет с неотложной медицинской помощью. Один наш друг ранен. Я сейчас же решу этот вопрос. Хюснюбей, решите вопрос с местом проведения операции. У нас раненый. Куда должен отправиться вертолет? Джан Полат. Дядя, не разговаривай, не утомляй себя. Врачи уже в пути. Мы вместе полетим в больницу, там тебя вылечат. Прости меня, Джан Полат. Дядя, не говори ничего. Я убил много людей. После того, как я тебя узнал, я
раскаялся в содеянном. Шеф? Рен. Дядя, где ты был? Шеф, я... Он ни в чем не виноват. Я его отправил за продуктами, Джан Полат. Почему ваши телефоны были недоступны? Я уже час не могу до вас дозвониться. Вероятно, здесь связи нет. А почему у меня есть связь, Рен? Рен, возьми телефон и позвони Хикмету. Скажи, чтобы они приняли меры безопасности в больнице, не привлекая внимания. Хорошо, шеф. Если бы мы знали, куда он ранен, то отправили бы соответствующих специалистов в Тунджанбей. Спасибо вам за участие. Дальше мы сами решим этот вопрос. Дядя, не закрывай глаза. Потерпи немного. Послушай меня. Ты столько лет держался. Что ж ты теперь не вытерпишь какие-то 2 пули? Я очень устал, Джан Полат. Я тоже, дядя. Но ты не должен оставлять меня сейчас. Прошу тебя. С этого дня я буду тебе обузой. Я не хочу. Дядя. Все это произошло из-за меня. Дядя, не оставляй его с этой виной на душе. Да не спошлет Аллах вам долгую жизнь. Дядя. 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 Где Полат Алимдар? Он приедет, комиссар. Если шеф сказал приедет, значит приедет. Ну, пока он не приедет, мы поедем в управление. Поедем. Мы не будем убегать от вас, господин комиссар. Мы ведь сами пришли к вам. Идемте. Где ты ходил, Ирхан? Что ты сердишься, Абдюльхей? Человек в определенном возрасте должен раз в 6 месяцев проходить медицинское обследование. Разве у нас бывает такой шанс? Ну, раз мы пришли сюда, дай, думаю, проверю состав крови, уровень сахара в крови. Анализ мочи. Оказалось, печень ожирела. Что ты мелешь? Все, пошли. Брат, я так коротаю время, пока придет шеф. У нас же работа, которая связана со стрессами. Шеф попозже придет, не умасливай нас своей лестью. Мои результаты теста заберет мой адвокат. У него низкий пульс. Он потерял много крови. Шеф, может еще раз позвонить Тунджайбею? Вертолет. Да.
айналган көк жал. Как там обстоят дела с Реза? Я его отправил на тот свет. Если в этом преступлении они найдут ниточку, ведущую в нашу сторону, тогда ты будешь отвечать за это. Так что смотри, Булут. Ты решай свои проколы по торгам и не вмешивайся в мои дела. Это был твой просчет, их участие в торгах. Ты вчера ездил к человеку, почему ты не договорился с ним? Сказал бы ему, будь разумным, а иначе я уничтожу вас всех. Если бы твой человек не проговорился, я бы сказал. Оплошность моего человека я исправил. Теперь я посмотрю на тебя, как ты пойдешь к Полату договариваться, после того, как я убрал его человека. Ты совершил большую ошибку. Не быть проблеме, пока человек не предаст того человека, который совершил эту ошибку. Эрен, ты оставайся здесь. Закопай куда-нибудь Реза Дерели. Потом возьми машину, и я скажу тебе, куда приехать. Может, я тоже полечу с вами, шеф? Эрен, как прикажешь, шеф? Он потерял много крови. Если говорить откровенно, у него мало шансов выжить. Шансов выжить у него больше, чем шансов падения у этого вертолета. Он выживет, слышишь? Ой, Гарбей, где вы? Вы до сих пор в управлении? Могу я поговорить с Полатом Алимдаром? Как это он ушел? Куда ушел? Уйгарбей, Как освободитесь, можете приехать ко мне и все подробно рассказать. В какие дела я впуталась? Быстрее, поторапливайтесь. Операционная готова? Готова, врачи уже ждут.
Прямо в операционную. Скорее. Быстрее. Скорее, скорее. Скорее. İçinde keklik öter, eşkıyadan da beter. Uslan be Halil İbrahim, uslan be Halil İbrahim. Kıvırcık saçlarına, ak düşmüş uçlarına, dağın yamaçlarına, yaslan be Halil İbrahim. Кто это сделал? Тунджай. Ты останешься здесь, и Халло не умрет. Ve hala ölmeyecek. Никто не должен знать, что раненый — это Халло. За каждую каплю крови Халло я буду топить виновных в их собственной крови. Yabancı ortak Наши иностранные партнеры обеспокоены относительно вопроса вхождения Турции в этот кризис. Им не о чем беспокоиться. Отец, как это не о чем? Внешние и внутренние динамические показатели предрекают Турции преобразования. Поэтому в Турции назревает какая-то конфликтная ситуация извне. Баланс сил и денежных средств ориентирует определенные политические центры, и каждый желает, чтобы кто-нибудь из заинтересованных групп стал у руля власти. Тогда почему сейчас мы придерживаемся принципов лаицизма и демократии? Потому что Турция является страной-моделью данного региона. Многие не желают, чтобы такая страна с устойчивой демократией не вступала в этот кризис. Для них Турция имеет важное значение. У нас свободные выборы, а также на президентских выборах осуществляют оценку выборов. На этих выборах, вопреки принципам демократии и лаицизма, выигрывает тот, который совмещает оба принципа. Таким образом исполняется желание государства и народа. Ты большой оптимист, отец. Дочка, я оцениваю кризис не по телевизионным новостям, а согласно мировым экономическим показателям. Я хочу сказать, что не надо преувеличивать сам кризис. В Америке президента выбрал федеральный суд, а не народ. Но никто не поднимает вопрос о демократии в данном конкретном случае. Самое главное, чтобы в это поверило само общество. Отец, мы можем отдельно с тобой поговорить? С вашего разрешения я пойду, господин. Господин, у меня нет ничего существенного, но я усилил меры безопасности. Я хотел, чтобы вы знали об этом. Что случилось? Я много урезал со счет фактуры и торгов. Ты должен усилить безопасность Фуата Тамера, а не мои. Я держу это на контроле. Что тебя беспокоит? Отец, между мной и Кемалем возникли проблемы. Что на этот раз сделал наш зять? Кемаль мне изменяет. Это не так. Отец, я знаю о том, что он мне изменяет. Если кто-либо будет обманывать меня или кого-то из моей семьи, я буду обязательно об этом знать. На этом тема закрыта.
Господин, ваши защитники... Господин, ваши защитники не оказали нам соответствующей помощи. У моего подзащитного возникли семейные проблемы. Один из его родственников заболел, поэтому ему надо было срочно уехать из больницы. В настоящее время он в пути. Он приедет, чтобы дать вам показания. Господин адвокат, нам рассказали иначе. По нашим сведениям, Полат Алимдар угнал машину из больницы. Господин, он не угонял машину. Он взял ее на прокат. Да к тому же машина уже возвращена владельцу. Хорошо, пусть он приедет, тогда и поговорим. Еще хотелось бы добавить, господин прокурор. Возможно, вышла какая-то ошибка. Мой подзащитный был вызван в управление для дачи показания, но вскоре ваши сотрудники оповестили об его аресте. Всем известно, что мы не имеем ни малейшего отношения к смерти Ахмета Саймана. Пусть придет Полат Алимдар и даст свои показания, потом мы его отпустим. Кто ответит за это преступление? Булут стрелял в Хало. За ним стоит Давуд Татараглы. Только одно имя может причинить им боль. Нож. Какое давление? 16. Пульс 120. Это пуля? Нет, надо посмотреть ниже. Подай воздух. Компресс. Еще воздуха. Компресс. Хюснюбей, нельзя называть действительное имя Хало. Зарегистрируйте его под именем Ибрахим Ялын-Кылыч. Пусть все думают, что это ваш родственник. Для меня это большая честь. Не надо ничего говорить полиции. На это тоже следует обратить внимание. Как прикажете, Тунджайбей? Абдуль, через мост проходят все, кому вздумается. Какая польза от нашей работы в Управлении общественной безопасности после того, как с нас берут показания представители прокуратуры, полиции? Эрхан, ты видел служебное удостоверение Управления общественной безопасности? Нет. Тогда почему спрашиваешь? А я откуда знаю? Ты же работаешь на государство. Эрхан, запомни одну вещь. Наша команда служит государству и нашему народу, а не использует их. Понимаешь? Шеф еще не приехал. От дяди тоже нет новостей. Шеф приехал. В дядю стреляли. Кто? Ялчин Булут. Оставьте меня в покое. Охраняй Инджи с Кемалем. Я уже принял меры безопасности по отношению к ним, Фуатбей. Что, Фуатбей? Что происходит? Что это за беспокойство? Я не беспокоюсь, но было бы лучше, если бы мы приняли меры. Милый ты мой,
Ты же стрелял в этого человека. Какое он имеет ко мне отношение? Кому я служу, Фуатбей? Могут ли они лишиться разума и убить кого-то из нас в центре города? Не они ли в центре города сломали тебе нос? Не хочешь рассказать, что тебя беспокоит? Я расстроена этим делом. Аху, было ясно, что они не дадут возможность воспользоваться результатами торгов. Но пока ничего не известно. Я понимаю тебя. Пулат Алимдар красивый, сильный. Это ясно, что он тебе нравится? Подожди. Откуда ты взяла, что он мне нравится? А что, он тебе не нравится? Желюде, совместная работа и принятие решения не означает мою симпатию или антипатию к этому человеку. Я спрашиваю о ваших личных отношениях. С каких пор ты начала интересоваться моей личной жизнью? Не только я. Все интересуются тобой. Ты же молодая и незамужняя. Обязательно есть кто-то, кто держит тебя на примете. Но для меня важнее, чтобы ты была счастлива. Пулат Алимдар не подходит тебе. Тогда кто же мне подходит? Наследник престола семьи Караджадаг Зафер Сасанлу? Кабиль Кадигар тоже не женат. Все знают, что Фуат Тамер из семьи Татараглы скоро подаст на развод со своей женой. Моя жизнь недоступна для этих людей. А что насчет других красавцев? Если у них есть какие-то человеческие достоинства, тогда да. Шеф, кого мы будем убирать? Голову змеи надо раздавить, пока она еще маленькая. Мы возьмем Фуата. Почему нельзя пойти к дяде, Абдульхей? Ты что, не понимаешь, Ирхан? Он же в бегах. Ты что, хочешь, чтобы его поймали? Но у меня все внутри горит. Что будет, если мы не восстановим справедливость? Ирхан, шеф примет меры. Нам надо всем прийти в себя. Господин, по этим проводам проходит электрический ток. К тому же существует система оповещения посторонних лиц, прошедших между различными сенсорными участками, установленными внутри и снаружи здания. А люди надежные? Да. Они не должны лишний раз показываться на глаза, беспокоить Фуатбея. Но внутри или снаружи здания не должна пролетать даже птица. Как насчет остальных домов? Безопасность на высшем уровне, господин. Не надо никого тревожить, но все должны предпринять меры предосторожности. Просить ли нам помощи у государства? Существует ли какая-либо серьезная угроза? Пока не надо. Мы будем решать этот вопрос своими силами. Пациент потерял много крови. Начнем вливание через живот. Щипцы. Еще. Вот ваша пуля. Она прошла через левую часть печени. Дай мне аспиратор. Ирен, ты лучше помолись, чем терзать себя. Молюсь, брат, но если дядя умрет, я не прощу себе этого. Не прощу.
Эрен, ты отлично знаешь, что не надо идти вслед за умершим. Брат, я не могу больше этого перенести. Все так навалилось. Ты прав. Я понимаю тебя, но... Это жизнь. Мы должны быть готовы ко всему. Если бы не отлучился я тогда от дяди, ничего бы этого не случилось. В лучшем случае ты бы оказался в другой больнице. Я был бы рад этому. Я буду рад, даже если умру. Я буду рад умереть, чем вот так. Утешаться болью любимых мне людей. Алло, Слушаю тебя, Аху. я никак не могу дозвониться до тебя. Вот ты и дозвонилась. Слушаю тебя. У тебя какие-то проблемы? Ты же искала меня, Аху. Если у тебя есть вопросы, спрашивай. Если я помешала тебе, я позвоню попозже. Сейчас я очень занят. У тебя ко мне что-то очень важное? Ты слышал об аннулировании торгов? Да. Что ты собираешься делать? Я решу этот вопрос. Уйгар Бей о чем-то рассказывал. Из-за этого ты взволнован? Аху, прости, я сейчас занят. Adıyla da bilinen Thompson ceylanları düzlüklere yayılırlar. Ve işte o zaman zarfında özel bir takım sinyaller kullanmaya başlarlar. Dişiler ve genç ceylanlar küçük gruplar halinde beraber olur. Фуат Бей, вы не выходите сегодня вечером из дома? Милый ты мой, может, ты скажешь, куда мне пойти? У вас будут гости? Будут девушки. А что я буду делать один? Сообщите имена этих девушек охранникам, стоящим у ворот. Булут, ты обязан защищать меня, а не устраивать мою жизнь. Ты будешь делать то, что я тебе скажу, а не наоборот. Вы правы. Но и меня вы должны понять. Ты лучше их уничтожь, чем защищать меня. Вечером придут Синем и Гизем. Даже при малейшей опасности звоните мне. При малейшей. Звоните. Я хочу знать все детали безопасности дома Фуата. Сегодня вечером мы должны взять его оттуда.
Там установлена надежная система безопасности, начиная с электрических проводов и заканчивая сенсорами, влияющими на вес. Все предусмотрено. Дом выглядит как крепость. Нет крепости, которую нельзя взять. Это займет время. У нас есть время. Я же сказал, до вечера. Шеф, зачем мы его должны взять? Почему бы нам не убить его? Так просто ты не сможешь проникнуть в дом Фуата Тамера Татараглы. Даже если зашел, не сможешь выйти. А если вошел, не сможешь убить. Если ты его убьешь, не сможешь жить в Турции. Абдульхей, не объясняй мне по логике государства. В этой стране на свободе гуляет человек, убивший президента. Нам следует, не оставляя следов, проникнуть в дом и украсть его. В противном случае нам будет очень сложно. Как только жандармы и сотрудники безопасности услышат выстрелы, это значит, что у нас ничего не получится. Господа, там умирает дядя Хало. Найдите способ войти в дом до 9 часов вечера. Если вы не войдете, я сам лично войду и возьму его. Разве не может прогуливаться собака или кошка, которая может повлиять на сигнализацию? Эрхан, детектор веса устанавливается согласно килограммам. Ты думаешь, кошки имеют какой-то вес? А что, если мы отрежем электричество снаружи? Нам надо просто вырубить один трансформатор. У них есть генератор. Хорошо, если вот эта команда пройдет вовнутрь и вынесет этого человека. Брат, ты что думаешь, они будут выносить снег из павильона? Хорошо, Абдульхей, не заводись. Эрхан, в этих проводах нет электричества. Если я сейчас скину палку на эти провода, ничего не случится. Они просто обманывают народ. Ты прав, Невзат. Такую палку, как ты, они не ударят током. Давай, подержи эти провода, посмотрим, что будет. Ну уже, Фуат, пойдем. Сколько еще ты будешь играть? Уйдите от меня, я приду, когда закончу. Ну, Тамер, закончи это дело. Прерви свою игру. Oyuna biraz ara ver bakalım. О, проклятие.
Что происходит? Я взломал систему. Если он куда-нибудь позвонит, мы ответим. А вы, как специалисты по ремонту телевизоров, войдете внутрь. Хорошо, Тамер. Мы готовы и ждем твоего звонка. Ты думаешь, он позвонит? О, проклятие! Я почти достиг рекорда. Алло. Слушаю вас, господин. Вы правы, господин. Мы просим извинения за временные неполадки. Могу я взять ваш адрес, господин? Господин, с вашего района возвращаются наши специалисты. Я могу их быстро к вам направить. Конечно. Ты идешь к нам? Ждите, я иду. Сейчас. Сейчас. Buyurun, ne için gelmiştiniz? Слушаю вас, зачем приехали? Мы приехали починить телевизор. Телевизор? Они приехали починить телевизор. Минуту, я диктую номер машины. 34EG 1544. Мы должны осмотреть машину. Выйдите, пожалуйста. Добро пожаловать. Телевизор находится там. Есть ли у вас общее место соединения сети? Да, господин. Тогда нам надо осмотреть и это место. Конечно, господин. Прошу вас. Прошу вас, это здесь.
Почему так произошло? Иногда система дает сбои. Сейчас мы исправим. Получилось. Еще что-нибудь починить? Нет, спасибо. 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 Прошу. Ну, наконец-то. Ничего не изменилось. Мы отменили торги. Давудбей хочет, чтобы соглашения между семьями продолжались на тех же условиях. Ради Аллаха, брось ты этот разговор. Они нарисовали новые правила. Какие еще условия? Как еще продолжать? Мы столько времени занимались этим делом. В нашем деле такое случается в первый раз. Но мы хотим, чтобы все сдержали свое слово. Это и есть наши условия. Мой босс сдержал свое слово. Он снялся с торгов на условленной цифре. Но вы не смогли сдержать своего слова. Что ты хочешь сказать, Хакы? Качгары намерены выиграть торги? По-моему, с этой минуты у всех есть равные шансы. Раз вы проиграли эти торги, тогда зачем надо было устраивать соглашение между нами? Если мы не выиграем эти торги, тогда будут нарисованы новые правила для всех семей. Булут прав. Полат Алимдар наш враг. Я хочу знать про ваши действия в этом вопросе. Так как у нас общий враг, в конце концов мы должны выстроить дружеские отношения.
Сегодня для него было нарисовано новое правило игры. Ты не беспокойся об этом. Слушайте меня, друзья. Нас 4 семьи. Договоримся или нет, подружимся или будем воевать. Но нас будет 4 семьи. Если к нам придет 5-я семья, то эта структура нарушится. Этот союз 4 потом будет сложно построить. Сейчас я предлагаю, чтобы вы сказали, кто желает продолжать действовать на условиях прежнего соглашения. А кто против? Исходя из этого, мы определим своих новых друзей и врагов. Мы хотим, чтобы условия торгов остались прежними. Мы примем участие в торгах, чтобы выиграть эти торги. Хазарбей Аглы — семья, которая не боится таких угроз, Булут. Ну-ка, выходи на середину. Ну, идем же. Милая моя, ты прервала игру. Да, я уже устал. Хорошо. Шеф, они ждут вашего приказа, чтобы начать операцию. 1 минуту. Какое у него состояние, доктор? Критическое. Он хорошо выдержал операцию, но его состояние очень тяжелое. Yapılacak başka bir şey yok mu? Biz elimizden geleni yaptık. Vücudundan 3 kurşun çıkarttık. Oldukça zor bir Alo. Алло. Начинайте. Хорошо, Пермюс. Тамер, отключай систему. Хорошо.
Девушки, вы проходите в комнату, я сейчас приду. Что случилось с камерами? Изображение застыло на одном месте. Это и есть выстрел с инфракрасным лучом. Открывай. Давай, шагай. Абдульхей, не оставляйте здесь никаких следов. А что делать с девушками? Я думаю, Эрхан решит этот вопрос. Что это за луч, Эрхан? Для того, чтобы прострелить стебель груши. Груши, которые находятся наверху, в твоем распоряжении, Эрхан.
Что я буду делать с этими грушами, если их запрещено кушать? Невзад, помоги мне. Где он ходит? Я уже устала от его шуток. Фуат, открой дверь. Фуат. Фуат, пожалуйста, открой дверь. Открой дверь. Алло. Добрый вечер. Меня зовут Тунджай Кантарджи. Я звоню вам от Полата Алимдара. Я слушаю вас. О чем вы хотели поговорить? Фуат Тамер Татароглы. Куда мы едем? Есть. Я зарезервировал для тебя стол на 2. Что значит нет, Фуатбея? Дома никого нет. Не уходите никуда, я сейчас приеду. Слушаю тебя. Фуат с тобой, Булут? Нет. Он исчез из дома. Сейчас я еду туда. Он не исчез, его взял Полат Алимдар. Что? Хороший номер придумали с этим телевизором. В одном из фильмов видел такую же сцену. Как я попал на эту уловку, до сих пор удивляюсь. Фильм закончился. Друзья, если проблема касается денег, мы можем поговорить. Возьми это. Пусть будет у тебя. Может, найдешь кого-нибудь, кто продастся тебе? Где вы встречаетесь? Они позвонят и скажут место встречи. Я буду следовать за вами. Булут, я думаю, они тоже приняли меры. Мы тоже примем. У меня есть способ слежения. Это моя ошибка. Мне не следовало оставлять тебя одного. Я не должен был впутывать тебя в эти дела. Но ты был молодцом. Прошу тебя, не оставляй меня одного.
Тунджай Бей, дальше вам следует пересесть в нашу машину. Скажите, чтобы ваши ребята остались здесь. Останьтесь здесь. Тунджай Бей, вы совершаете большую ошибку, и цена за эту ошибку очень высокая. Он сын Давута Татароглы. Ялчин Бей, я только обязан вас доставить в установленное место. Налево поворачивай. Нам надо вас обыскать. Вы можете снять ваш галстук? Ваш мобильный телефон, пожалуйста. Если ты дождь, я облако. Мы с тобой обязательно встретимся, Полат Алимдар. Теперь мне надо завязать вам глаза. Завязывайте, Тунджай Бей.
Что вы делаете? Мы сделаем запись. Мне нечего сказать. Что вы хотите записать? Возможно, у нас есть что сказать. Выходим. Осторожно, ступеньки. Нам надо вместе решить это дело, пока оно не приняло большие масштабы. Думаю, что мы поймем друг друга. Теперь уже поздно. Илдыз, дай им, что они хотят. Я уже устал здесь сидеть. Хорошо, Фуатбей. Мы решим этот вопрос. Полатбей. С этого момента здесь буду говорить только я. Вы пришли ко мне, чтобы договориться. Продолжили этот договор путем угроз и шантажа. Вам и этого не было достаточно. Вы застрелили одного из моих людей, открыли огонь и пролили кровь. Ты пролил первую кровь. Сломал мой нос. Заткнись. Ты отнесешь эту кассету Давуту Татароглы и передашь следующее. Он причинил мне боль. И я ему отвечу тем же. Давуту Татароглы никогда в жизни не было больно, потому что до сегодняшнего дня он не был знаком со мной. Я Полат Алимдар. За каждую каплю пролитой крови моей семьи я буду проливать вашу кровь. Если Хало умрет, я передам вам тело вашего человека. Пока Хало не выживет, Фуат будет умирать и оживать каждый день.